Я житель города Павлограда Днепропетровской области. С марта 2014 года начал подписываться на пророссийские группы в социальной сети ВКонтакте и распространять материалы из указанных групп. Летом прошлого года в группе Днепропетровская народная республика я начал общаться с представителями ДНР, которые находятся в Донецке. Ополченцы ДНР просили меня, собирать информацию об укра... про украинских активистов Павлограда и Западного Донбасса передвижении украинских военных. Мне поручили объединить в социальных сетях пророссийские настроенные жители Павлограда, а также сформировать партизанский отряд для совершения диверсии. днр отцы перечислили мне деньги для покупки оружия. Несколько дней назад, узнав о проведении в Днепропетровске так называемого народного вещи, представители ДНР поставили мне задачу собрать максимальную информацию об этом мероприятии, а также подготовить проведение акции устрашения, как, например, в Харькове. Однако я не успел ничего сделать, так как был задержан сотрудниками СБУ.